Да, я одно короткое стихотворение, мучить вас не буду. Над вечерней страной нецерковный звенит колокольчик, отдыхает народ, греет душу в табачном дыму, а в закатных полях горько плачет обманутый дольщик, потому что опять не досталось доли ему. Он глядит в небеса, и в зрачке его завороженном отражается месяц и звездная пыль. Что ж ты ходишь, грустишь в долгополом плаще с капюшоном, как печальный палач из французского города Лиль? Ты мне поле скажи, это кто же меня обездолил? Кто похитил надежды последнюю нить? Промолчало в ответ бесконечное русское поле, потому что поля не умеют вообще говорить. Никому не помочь и уже ничего не поправить. Сколько тут ни ходи, ты свое не отыщешь добро. Просто спиздили все два еврея из общества память и на быстрых конях увезли в сундуках серебро. Над вечерней страной нецерковный звенит колокольчик, отдыхает народ, греет душу в табачном дыму, а в закатных полях горько плачет обманутый дольщик, потому что никак не достанется доли ему. Спасибо, спасибо, мои дорогие.